В конференц-зале Общественной палаты представители наблюдательных комиссий 80 регионов. От Магадана до Калининграда, от Ямала до Крыма. Работа в каждом не похожа друг на друга. Единая задача – эффективный мониторинг в местах лишения свободы и защита прав человека. Честно осуществлять функцию народного контроля. Без ангажированных провокаций призвали их представители Федеральной службы исполнения наказаний. Есть куча одиозников, которые пытаются представить ФСИН России как тюрьма малая, а Россия как тюрьма большая. Только они считают себя теми правозащитниками, которые имеют право проводить правозащитную деятельность, и только они имеют право говорить на Западе, как вообще тут все происходит и какая правда в России. Так вот, вы мне выгодны, как то гражданское общество, люди, которые объективно проводят весь этот контроль и которые реально могут сказать: нет, друзья, вот это не так, вот это так, вот это так, вот это так. И я там был, я видел, и я снимал. Ежегодно тысячи представителей региональных организаций, которые контролируют соблюдение прав человека в местах принудительного содержания, принимают и рассматривают жалобы на систему. Какие-то обоснованные, какие-то явно с наговором. Но странным моментом в 9-летней практике, говорят ревизоры, становится то, что до сих пор некоторые спецучреждения относятся к ним не как к партнерам, закрывают двери. Давайте как-то это взаимодействие налаживать. Ведь человек попадает в систему ФСИН через систему МВД. И в основном все нарушения, они-то случаются, прав человека и закона. Они случаются первые сутки, двое-трое. Хотя, еще раз говорю, у вас и финансирование сейчас достаточно неплохое, и проблем-то у вас поменьше. То, что мы проверяем, дежурные части, ВСС, предприемники и так далее. Ситуация не такая плохая. Во ФСИН она сложнее, но они более открытые, более доступные, более, скажем так, разумные стали. А вот еще корень зла. Из-за того, что вся работа строится на общественных началах, все текущие бытовые расходы членам комиссии приходится брать на себя. Не всегда общественникам разрешают проносить на территорию спецучреждений средства фото и видеофиксации. Не дают изучать некоторые касающиеся конкретных случаев документы. А как иным образом еще регистрировать нарушения, законодатель не поясняет. Если мы подберем перечень экспертов-медиков, их согласуем с ведомством, то есть они их проверят по всем своим базам учета и тому подобное. И скажут: хорошо, значит, мы тогда с вами сможем их заводить в места принудительного содержания. И, соответственно, когда мы их туда будем заводить, мы с вами будем получать объективную оценку. Точно так же нам крайне важно добиться права проноса, где-то это разрешать, где-то нет, приборов, которые нам позволят объективно оценить состояние воздуха, температуру, освещенности. Наблюдатели КОМИ, например, за прошлый год выезжали с проверками 45 раз. Если сравнивать с коллегами из соседних регионов, это немного. Без внимания, увы, оказались многие отдаленные учреждения. Возможно, проблему бы решил географический подход при отборе членов ОНК. Сегодня более половины из них проживают в Сыктывкаре. В Воркуте, Ухте и Удровском районе только по одному человеку. Хотя по закону для прохождения в ту же колонию требуется двое. Кому-то 300 километров кажется много, у нас 1000 от Воркуты до Сыктывкара, поэтому у нас намного острее, наверное, проблема. Поэтому при территориальном принципе набора и выбора этих членов ОНК необходимо учитывать, что раз мы работаем двойками, значит, если у нас в Воркуте один в поле не воин, значит, там должны быть 2 человека. Если избираем уже какой-то отдаленный город, не столица региона, значит, 2 человека должно быть там быть, чтобы это была работоспособная единица. Рекомендации участников конференции внимательно изучат в Общественной палате России. В частности, региональным властям уже предложено ежегодно закладывать при финансировании местных общественных палат отдельной строкой нужды ОНК. А ведомствам предложено включать наблюдателей в свои общественные советы при региональных управлениях. Самим же общественникам неплохо было бы отчитываться о проделанной работе перед уполномоченным по правам человека. Таисия Жакова, телеканал Юрган, Москва.